Клуб Геркулес у нас э, такі ребята є, які э, пропагандирують і здоровий образ життя, і э, масові нестандартні упражніння з гір'ям, це жангірування, це різні нетрадиційні види гиревого спорту. Як я вже говорив за Чемаченко, який гантели підіймає. Вот, Ми їздили на э, нас приглашали не один раз, голубрисенно-купальській зворі, алешківські забави в Сюрюпінське. Вот, в новую Каховку, где мы выступали тоже на празднике э, серьезном и показывали свое мастерство, вот наши девочки, которые жонглируют прекрасно гирями, У нас в Херсонской области таких девочек нигде нету, которые именно показывают силовое жонглирование гирями. Вот, э, и ребята, которые показывали э, определенные за определенный промежуток времени свои рекорды ставили и на купальских зорях, и на Олешких забавах. Вот. И на различных праздниках, которые проводятся не только в нашем районе, а и в нашей Херсонской области. Кроме спорта еще, я любитель рыбалки. Это прекрасный отдых. Люблю ловить бычки. Вот. И имею связь с многими рыбаками. Ну это, как говорится, в душе вот моего отца. У меня же отец был профессиональным рыбаком. Кстати, сын мой Ромка тоже он в детстве хорошо ловил судаков, было шесть лет, едет на дамбу и так, знаете, красиво раз и привозит где-то три-четыре судака, являясь откуда, как, ну, говорит, у меня же дед был рыбаком, вот и я, у меня такие навыки есть. Когда он приезжает в отпуск с Николаева домой, мы с ним постоянно ездим на бычок и, как говорится, ведем борьбу, кто, кто краще на бычке. Ну, получается, он почему-то всегда краще. Вот это такие моменты. Вот. Ну, супруга моя, это человек, как я говорил, с большой буквой. Это она работала в сельском совете, вот, и педагог. Э, мастер на все руки. Вяжет, э, варит, шьет переставляет. Может, как жена гиревика и спортсмена, может элементарно переставить большие шифонеры, там и так далее, и тому подобное. Ну, без нее, как я уже сказал, не было бы рекордов, не было бы этой семьи Рогушенко. Вот, и не было нашего клуба «Геркулес». Сама народа местного Троицкого района, с тех мест, вот, где мне пришлось, как я уже сказал, в 1973 году, каким-то чутьем приехать, значит, это моя доля. Это мое, там была моя, моя половинка. У меня все в клубе «Геркулес» – это мои ребята мои сыновья, мои дочки, понимаете, потому что я стараюсь этим детям отдать всю свою душу. Это не наиграно, это действительно от души, от сердца своего. Внуки мои, вот девочки, это тут вопросов нету тоже. Вы видели их, это самое, ихние результаты. Единственное, что я еще хочу сказать вот, мужчинам различного возраста, что холодная вода, это, как говорится, залог здоровья. Я более 30 лет дружу с холодной водой. Значит, и без холодной воды, как говорится, ни туды, ни сюды. Она снимает стресс и так далее. Для меня вода – это как земля моя. Вот. Я в настоящее время, в молодости, имел третий спортивный разряд по брасу, есть такой вид плавания. И через годы принес этот вид, и имею в своем активе два таких заплыва вместе со своими учениками. Это в 1989 году заплыв от дучаны, белепетиха Это более 11 километров мы плыли. Нас сопровождали лодки. 6 человек было нас, спортсменов. И мне пришлось преодолеть эту дистанцию за 6 часов времени. В этом же году я в Киеве принял участие на заплыве Мира, который организовал Фисенко, олимпийский чемпион. И я среди множества этих пловцов, выдающихся пловцов, пришел 28-й по счету, преодолел дистанцию 2 километра 800 метров. Ну, время там, соответственно, не, не засекали, но вручали просто сертификат. Вот у меня есть сертификат заплыва мира. Это 89-й год, город Киев. Гибкость от природы имею. Наш шпагат сажусь в настоящее время. И дочь у меня старшая так, так же. Любимое блюдо, по питанию, это, если честно, жареная картошка. Вот, вот это мое любимое блюдо. Ну и, и еще добавляется жареная рыба и вареная рыба. Это юшка по-сбуровски называется. Вот это самое, вот это настоящую юшку варят. Отец у меня был профессиональным рыбаком, как я уже говорил. И в журнале «Украина» был тогда журнал, Є його фотографія в 77-му році, смачна рибацька юшка. Він так сидить, варить в рибацькій каструлі і пробує юшку. Написано смачна рибацька юшка. Ну, не підписано, що це Рогушенко Федор Нікітович, а просто написано рибак. Вот ну, Спілкуючись з Володимиром Федоровичем, одразу ж захоплюєшся цією людиною. Відчувається відвертість, справжність і щирість. Не кожного дня можна зустріти особистість, яка б настільки віддавалася своєму захопленню. Правда, для Володимира Рагушенка гирьовий спорт не просто захоплення, а це все його життя. Багато можна зрозуміти, лише почувши про досягнення нашого земляка. Він майстер спорту України з гірьового спорту. Шестиразовий чемпіон України серед ветеранів, рекордсмен України серед чоловіків 80-х років, чемпіон світу та Європи 2008 року. Майстер спорту Міжнародного союзу майстрів гірьового спорту. Заслужений тренер України. Тож побажаємо Володимиру Федоровичу та його вихованцям ще більших здобутків та перемог. А ми, звичайно ж, пишатимемось своїми славетними земляками.